на прошлой неделе произошел просто какой-то бум, пик на покрытия, которые не царапаются. При том, что многие маркетологи, производители, прям умышленно берут какие-то острые предметы и вот так аккуратненько водят по образцам. Рилсы снимают, какие-то ставят эксперименты. Они берут, как правило, светлые оттенки. На светлых оттенках вот эти вот царапки от наждачки все не видно. А образец конкурента они берут более темного цвета, и вы сразу видите царапины. И для того, чтобы не царапалось напольное покрытие, его просто не нужно царапать. Второй момент.